El Ministerio Evangelístico Internacional Kedushá Santidad presenta los libros escritos por el Dr. David Diamond. El acontecer mundial y el fin de los tiempos en la profecía bíblica en Historia del Futuro. Porque para Dios el futuro es historia. Jerusalén y la tierra prometida, el plan de Dios para Israel y el nuevo libro Real Sacerdocio y el glorioso santuario de Dios, para que usted conozca el verdadero simbolismo y significado espiritual de este tema. Un valioso aporte para el enriquecimiento espiritual y doctrinal del pueblo de Dios. Las fuentes bíblicas, históricas, talmúdicas, rabínicas y aporte de grandes intérpretes bíblicos y teológicos hacen de esta obra un libro diferente. Adquiéralos a través del correo electrónico contactos historiadelfuturo@gmail.com. Para mayor información, comuníquese con la hermana Rita Marconi. Teléfono convencional 00-593-231-33-203. Celular 00-593-984-64-2442. Evenu Shalom Alejem, paz para todos ustedes, amigos televidentes de Historia del Futuro, porque para Dios el futuro es historia. Les doy la más cordial bienvenida desde la ciudad de La Paz, sede del gobierno del Estado Plurinacional de Bolivia. Y en esta oportunidad estamos en contacto con nuestras hermanas Valia y Anita Ana en Tambov, Rusia, y desarrollaremos una enseñanza en español y en ruso para que todos nuestros hermanos en la parte norte de Europa puedan escuchar la palabra de Dios. Sin más ni más, Pastora Valia, para mí es un honor tenerle en este programa y por medio suyo saludarle al Pastor Gerardo, su esposo, que ambos dirigen una congregación importante en Tambov. Pastora, muy buenas tardes, primero en español y luego nos vamos en ruso. Sí, muchas gracias, David. Es un gran privilegio también estar en contacto contigo y con los hermanos de allá. Es una bendición. Que Dios los bendiga. Yo solo sé decir Pasiva. Sí. Hermana, para nosotros es un gusto, entonces comenzamos hablándoles ya en ruso. Sí. ¿Puede presentarlo en ruso, Pastora? Ага. Перед нами сейчас будет выступать Давид Даймон, доктор Давид Даймон, который проповедует в Латинской Америке, и он даст слово очень важное. Я думаю, что для всех, для нас это будет очень нужное и полезное слово. Аминь. En esta oportunidad vamos a hablar del arrebatamiento de la iglesia. Но в этом случае будем говорить о вознесении церкви. Это очень важная тема. Tenemos que diferenciar claramente lo que es arrebatamiento con segunda venida. Ага. Мы должны точно определить, что такое вознесение церкви и что такое второй приход Иисуса Христа. Jesucristo vendrá y recogerá la iglesia. Ese es el arrebatamiento. Иисус придет забирать свою церковь. Это есть вознесение церкви. En cambio, la segunda venida es el retorno glorioso del Mesías a Israel. Ага. И второй приход Иисуса Христа – это когда Он придет в своей великой славе для израильского народа. Entre ambos eventos existe una diferencia de 7 años. Между этими важными событиями будет существовать 7 лет. De acuerdo a todas las profecías dadas por el profeta Daniel. Это в зависимости от того, как раз от тех пророчеств, которые дал пророк Даниил. Quisiera que veamos, por favor, por un momento Daniel capítulo 9. Хотели бы открыть с вами вместе пророк Даниил, 9 главу. Давай. El profeta Daniel es un hombre de Dios que estuvo en Babilonia. Пророк Даниил – это Господний раб, который жил в Вавилонии. Y allí recibió una profecía contundente sobre los tiempos. И он получил от Господа пророчество, которое доносится до наших дней. Es el único profeta que en toda la Biblia determinó fechas y profecías. Это единственный пророк, который определил определенные даты во всей Библии. Ни один пророк так не сделал. Para ponérselo más fácil, les diré lo siguiente. Угу. Для этого давайте посмотрим то, что он написал. Él puso fecha a las profecías. Он поставил даты пророчествам определенным. Es el único profeta de la antigüedad que fue capaz de hacer eso.
Это единственный пророк древности, который мог сделать это. En Daniel capítulo 9 Даниил, 9 глава. dice en el versículo 24 lo siguiente. В следующем, в 24 стихе написано: 70 semanas están determinadas sobre tu pueblo y sobre tu santa ciudad. 70 седьмин определено для народа твоего и святого города. Perdonen que me detenga en esta parte del versículo. Я остановлюсь на этой части этого слова. Las 70 semanas son para el pueblo de Daniel. 70 седьмин – это для израильского народа. Él no conocía la iglesia. Он не знал церкви. El único pueblo familiar para él Единственный, который созвучный для народ Божий для него, es el pueblo judío, es el pueblo de Israel, это народ Израиля. que en ese momento se encontraba cautivo en Babilonia. И в этом моменте он был как раз в рабстве в Вавилонии, в плену вавилонском. Y le dice sobre tu santa ciudad. И там написано: над твоим городом, твоим святым городом. Y esta ciudad es obviamente Jerusalén, И этот город явно, что это Иерусалим, la cual se encuentra en Israel. который находится в Израиле. Daniel dice la escritura en el capítulo 6, Даниил, глава 6, говорит, simplemente como una mención. это как-то для того, чтобы только сказать. Abría 3 veces las ventanas de su habitación. Даниил открывал 3 раза окно, 3 раза в день окно своей комнаты. Todos los días las abría y oraba mirando hacia Jerusalén. Каждый день молился и глядя на Иерусалим. Entonces, en su comprensión general, И в своем полном понимании no existen 2 palabras. не существует 2 слов. Iglesia, Церковь ni Nueva Jerusalén. и Новый Иерусалим. Eso no entendía él. Он не понимал об этом. Ни церковь, Solo ни le Новый fue Иерусалим. revelado Ага. Это только было открыто. Israel Только для него было открыто Израиль y Jerusalén en Israel. и Иерусалим как город, который находится в Израиле. Perdónenme que me haya tomado el tiempo de dejar claramente esto establecido. Извиняюсь для того, что я беру и время для того, чтобы объяснить это, вот разницу между этим. Это очень важно. Porque muchos predicadores dicen, por ejemplo, que la iglesia entrará a la tribulación. Например, многие проповедники говорят, что церковь пройдет великую скорбь. Y eso me parece una deliberada mala interpretación. И мне кажется, что это неправильная интерпретация. Porque es meter a la iglesia dentro de la profecía de las 70 semanas, como ya veremos. Потому что это взять церковь Нового Завета и поставить ее в Ветхий Завет. Esto es cometer una herejía. Это значит показать какую-то ересь. Porque ni siquiera a Daniel se le fue dado esto. Даже Даниил это не понимал. Entonces, ¿cómo un predicador de este siglo puede pretender meter a la iglesia en una profecía que es solo para el pueblo judío y para Jerusalén e Israel? Поэтому как можно понять тех проповедников, которые берут на самом деле церковь, которая есть Нового Завета, и ставить ее во времена Даниила, когда он жил в Ветхом Завете? Даниил знал только один народ и только один Иерусалим, который находится в Израиле. Miren lo que es pretender meter a la iglesia donde no aparece iglesia. Смотрите, где можно поставить церковь, да, и говорить о церкви, там, где о ней не было еще речи. Y yo quiero dejarles otra cosa bien clara también, hermanos. Я хочу об этом четко, явно сказать, чтобы вы прекрасно понимали это. Si hay 2 libros que están ligados, casados como un matrimonio, son Daniel y Apocalipsis. И если есть 2 книги в Библии, которые очень тесно связаны между собой, это книга Даниила и Откровение Божие. Nadie puede estudiar Daniel sin Apocalipsis y tampoco Apocalipsis sin Daniel. Никто не может изучать книгу Даниила, пророка, и книгу Откровения, и также наоборот. Bueno, volvamos al versículo Daniel 9, versículo 24, por favor. Давайте вернемся как раз к 9 главе, 24 стих Библии, Даниил. Ahí sí se puede decir es pasiva, por favor. Спасибо. Пожалуйста. Listo. Doble zot, voy a decir también.
Listo. Daniel 9:24, 70 semanas están determinadas sobre tu pueblo y tu santa ciudad. Угу. Написано здесь, значит, стих 24. 70 седмин определены для твоего народа и святого города твоего. Cuando se habla de semanas, no está hablando de 7 días. Угу. Когда говорит об этом здесь, речь не идет о 7 днях. Cuando se habla de semanas, la palabra en hebreo es shavua. Когда говорит о седминах, и это слово еврейское шавуа. Esta palabra shavua tiene una connotación sinónima en el hebreo. Это слово седмина, шамуа, имеет в еврейском слово такое значение. La palabra shemitah. Слово шемита. Shemitah quiere decir semana de 7 años. Шемита означает недели 7 дней. Usted lo puede comprobar en Levítico capítulo 25. Pastora, deje marcado Daniel 9 y vamos a Levítico 25, le ruego. Вы можете посмотреть в этом в Левитико. Какой был? Capítulo 25. 25 глава, Левит. Si lo podría leer del verso 1 al 4. Давай. 25. Ага. Итак, мы читаем Левит, 25 глава, с 1 стиха. «И сказал Господь Моисею на горе Синай, говоря, объяви сынам Израилевым и скажи им, когда придете в землю, которую я даю вам, тогда земля должна покоиться в субботу Господню. 6 лет засевай поле твое, и 6 лет обрезай виноградник твой, собирай произведения их. А в 7-й год да будет суббота покоя земли, суббота Господня. Поля твоего не засевай, и виноградника твоего не обрезай, что само вырастет на жатве твоей, не сжинай, и гроздов с необрезанных лоз твоих не снимай. Да будет это год покоя земли, и будет это в продолжении субботы земли, всем в пищу тебе и рабу твоему». Acá podemos ver semanas. Ага, здесь мы можем видеть, что здесь как раз речь идет о неделе, как неделя, 7 дней. Hay que entender que la Biblia tiene una comprensión judía, una cultura judía. Для того, чтобы понять правильно Библию, мы должны понять культуру еврейскую, культуру Израиля. Acá vemos el último año como un año importante en la agricultura. Здесь мы видим, что какой-то есть определенный год даже в сельском хозяйстве. Aquí vemos el 7º año que determina una semana. 6 años trabaja la tierra y el 7º descansa. Ага, здесь мы видим, что они должны 6 лет работать, а 7-й год отдыхать. Y esto los agrónomos también perfectamente lo saben. И об этом прекрасно знают агрономы, когда они возделывают землю. Trabajar sin descanso la tierra la esteriliza. Да, тогда, когда работаешь на земле постоянно и не даешь ей покоя, она становится стерильная. Pero volviendo al tema de la profecía de Daniel, Ну, возвращаясь как раз к пророчеству Даниила, él entendía semanas de 7 años. он понимал, что неделя – это 7 лет. Le voy a dar otro ejemplo también de semana de 7 años, por favor. Ага, сейчас еще дам вам пример, что неделя как 7 лет. Veamos, por favor, lo que le pasó a Jacob. Давайте посмотрим, что произошло с Иаковом. En Génesis capítulo 29. Бытие, 29 глава. Él se había enamorado profundamente de Rachel. Он влюбился в Рахиль. Pero él tuvo un tremendo problema con su suegro. Но у него были большие проблемы с его тестем. Ese no fue con la suegra, fue con el suegro. Проблемы не были с тещей. Проблемы были как раз с этим тестем. El suegro lo engañó. Он его обманул. Jacob se había ofrecido trabajar para que luego le dieran por esposa a Raquel. И Яков решил, что он будет работать 7 лет за Рахиль. Veamos, por favor, el versículo 18 y al 20 en principio. Давайте посмотрим со стиха 18 по 20 стих. Да? Где начинается? И Яков полюбил Рахиль и сказал: «Я буду служить тебе 7 лет за Рахиль, младшую дочь твою». Лаван же сказал ему: «Лучше отдать мне ее за тебя, нежели оплатить за плохого, за другого кого». 7 años trabajó. 7 лет работал. Porque la amaba. Потому что любил ее.
Pero llegó el momento que se cumplieron los 7 años y miren el engaño que le perpetraron. Мгм. Но когда прошли эти 7 лет, смотрите, как обманул его. Veamos por favor del 21 al 27. Давайте посмотрим с 21 по 27 стих. «И сказал Иаков Лавану: дай жену мою, потому что мне уже исполнилось время, чтобы войти к ней». Лаван созвал всех людей того места и сделал пир. Вечером же Лаван, дочь свою Лию, взял и ввел ее к нему, и вошел к ней Иаков. И дал Лаван служанку свою Зелфу и служанке дочери своей Лии. Утром же оказалось, что это была Лия. И Иаков сказал Лавану: что это ты сделал со мной? Не за Рахиль ли я служил тебе? Да? Зачем ты обманул меня? Лаван сказал: в нашем месте так не делают, чтобы младшую выдавать прежде старшей. Окончи недели этой, потом дам тебе и за эту службу, которой ты будешь служить у меня еще 7 лет других. Ok, el 27 es contundente. 27 как раз и написано, говорит. Да? La semana son 7 años. Окончи неделю этой, потом дам тебе и ту службу, которую ты будешь служить мне. Неделю. Ahora sí, volvamos a Daniel, por favor. Давайте возвратимся как раз к Даниилу. Видели, что неделя – это есть 7 лет. Dice el profeta Daniel Говорит пророк Даниил, que el Señor le reveló que 70 semanas Господь открыл как раз здесь Даниилу, что будет 70 седьмин. determinó Dios Определил он для них, para tratar con la nación de Israel. для того, чтобы иметь отношения с Богом, с Божьим народом Израилем. Esto es simple matemática. Это простая математика. 70 por 7 70 на 7 son 490 años. 490 лет. ¿Qué pretendía Dios hacer en 490 años con Israel? Что Господь задумать сделал с Израилем в эти 490 лет? 7 cosas. 7 вещей он решил сделать. En el mismo capítulo Daniel 9:24 В этом же давайте 9:24. vamos a ver las 7 cosas que Dios determinó hacer. Посмотрим, которые вещи, которые Господь определил сделать. Le ruego lea de corrido, pastora, el versículo 24 y luego vamos a ir por partes. 24 вот это. 70 седьмин определены для твоего народа и святого города твоего, чтобы покрыто было преступление, запечатаны были грехи, и заглажены беззакония, чтобы приведена была правда вечная, запечатлены были видения и пророк, и помазан был святой святых. Bueno, ahora vamos a ver este candelabro que se llama Menorá. Давайте посмотрим вот этот как раз канделябр, который называется Менора. Tiene 7 velas. Да, у нее есть 7 рук. Lo voy a usar como una ilustración, por favor. Он будет показывать это как иллюстрацию. La pastora va a leer claramente a partir de la parte, dice, para terminar la prevaricación. Y ella lo va a ir leyendo uno a uno y ustedes, por favor, atiendan al candelabro. Ага. Я буду читать один за одним, и вы посмотрите внимательно, что будет. Что произойдет 7 вещей, которые Господь определил в течение этих недель. ¿Ya fue el primero? Покрыто было без преступления. Запечатлены были грехи. Заглажено беззаконие, чтобы была приведена правда вечная. Запечатлены видения и пророк. И пророк помазан был святой святых. Y una dice sellar visión y profecía. Да, и закрыт, помазан был святой святых. Visión y profecía son 2 cosas. Да, это было и пророчество, и видение. Y la última es ungir al santo de los santos. И самое последнее было, и это нужно было помазать святого святых. Ungir al Mesías como rey de Israel. Да, нужно было тогда помазать царя Израиля. Este plan estaba determinado para 7 cosas. Этот план у Бога был как раз вот для этих 7 вещей, что должно произойти в эти года. Pero este plan, si bien corrió bien durante 483 años,
Этот план прошел в 483 года. Dios tuvo que detener la historia con el nacimiento de Jesús. Господь должен был остановить ход истории во время рождения Иисуса Христа. Y ese plan detenido implica el nacimiento de la iglesia. И вот этот как раз план остановки течения истории израильского народа как раз и была открыта дверь для церкви. Y la iglesia será desaparecida de la tierra el día del arrebatamiento. И церковь как раз будет вознесена в день восхищения церкви. Cuando eso ocurra, se cumplirán los últimos 7 años de esta profecía. Когда это произойдет, тогда будет закончиться вот эти остальные 7 лет, которые не хватает пророчества. Entrar en pormenorizaciones de las 70 semanas es muy complicado este momento. На самом деле это очень сложно для того, чтобы войти в все детали вот эти 70 седмин. Solo le quiero decir que 69 semanas de años ya se han cumplido. Только могу сказать, что 69 недель, то есть седмин, уже закончились. Estas semanas comienzan desde la orden de edificar Jerusalén en los días posteriores a Daniel. Эта неделя, то есть эта седмины начались тогда, когда вышло повеление восстановления Иерусалима. Exacto. Ahora solo restan cumplirse 7 semanas, perdón, una semana de años. Остается только вот эти последние 7 лет, да, для того, чтобы исполнить весь план Господний, который Бог открыл через пророка. Y para entender un poco mejor esta situación, veamos por favor Daniel 9:25. И для того, чтобы понять лучше, давайте посмотрим 9 глава, 25 стих. Puede leerlo, pastora, por favor. «Итак, знай и разумей, с того времени, как выйдет повеление о восстановлении Иерусалима до Христа Владыки 7 седмин и 62 седмины, и возвратится народ, и обстроятся улицы и стены, но в трудные времена». Listo. 7 semanas y 62 semanas. Total 69. Да, 7 недель и 62, 7 седмин и 62 седмины. Entonces, pero hay un detalle que aquí es el que me interesa. En el verso 26, veamos por favor que hay 2 periodos, 7 semanas y 62, total 69. Veámoslo como todo junto. Ага, давайте посмотрим, здесь очень важный момент такой есть. ¿Qué pasó al final de las 69 semanas, que son 483 años, 69 por 7? Что произошло в исполнении вот этих 69 седмин? Что произошло? Угу. «И по истечении 62 седмин предан будет смерти Христос, и не будет, а город и святилище разрушены будут». Да? «Народом вождя, который придет, и конец его будет как наводнение, и до конца войны будут опустошения». Ok, leyó el verso 26, ¿cierto, pastora? Да. Okay. 69 por 7. 69 на 7 равно 483. 483 años. 483. Ese momento Jesús muere. В этот момент Господь умирает. Se le quitó la vida al Mesías, como se acaba de leer. То, что мы прочитали, как написано здесь, да, что взят будет жизнь Мессии. Él no murió enfermo. Предан будет Христос смерти. Да, он не умер от смерти. Tampoco se suicidó. Угу. Его распяли. Se le quitó la vida. С него взяли жизнь, как здесь написано, да, и предан будет смерти Христос. Pero dice, mas no por sí. Но написано, но не от себя. То есть он Él не no сам. murió por él, murió por nosotros. Он не умер сам по себе, он умер за нас. Y este es un punto clave de la historia. И это очень важный пункт истории. Tuvieron que pasar 483 años desde la profecía de Daniel hasta la muerte de Jesús. Должны были пройти 483 года от пророчества Даниэля до смерти Иисуса Христа. Y se detuvo la historia. И остановилась история. Y Dios insertó en un paréntesis a otro pueblo llamado iglesia. И Бог здесь открыл дверь, как будто бы он в скобках взял, да, народ, который родилась Церковь Божья. Pero note qué es lo que pasó después de la muerte de Jesús en Israel. Но что произошло после того, как умер и Христос в Израиле?
Se destruyó nuevamente Jerusalén y el templo judío fue destruido. Разрушился город Израиль, в Израиле, Иерусалим, и сам храм был разрушен. La profecía dice, y un pueblo destruirá la ciudad y el santuario. Ага, и написано, что народ придет и разрушит святилище. Listo. Ese pueblo es el Imperio Romano. Это народ, о котором написано в пророчестве, это есть Римская империя. Y aquí este versículo no solamente dice que el Imperio Romano destruiría Jerusalén y el templo. Угу. И здесь не только говорит, что они разрушат Иерусалим и храм. Menciona a un príncipe que ha de venir. Но еще написано, что есть принц, который придет. Вождь, который придет. Sí. Да. Un príncipe que ha de venir del mismo pueblo que destruyó la ciudad y el templo. И написано, что этот вождь придет с той же империи, которая разрушила в то времена Иисуса и город, и храм. ¿Quién es ese príncipe que ha de venir en este versículo? О каком вожде идет речь? Кто он? Esa es la pregunta del millón. И это вопрос. Ese es el anticristo. Это будет антихрист. Un falso mesías en la historia judía. Фальшивый мессия в истории израильского народа. Que pronto aparecerá. Что скоро он появится. O sea que aquí sacamos un dato importante sobre el origen político del anticristo. Вот здесь мы вынимаем очень важную деталь о происхождении этого вождя. Será un genio en política y en diplomacia internacional. Он будет гений в плане дипломатии, в плане политики международной. Con origen judío, pero nacido en Europa. Но он будет происхождение Израиля, израильтянин, да, еврей, но родится в Европе. En el territorio geográfico que abarcó en el pasado el Imperio Romano. На той территории, где раньше была Римская империя. Y él provocará las desgracias del final de los tiempos. И он как раз спровоцирует самые большие страшную скорбь в последнее время. Dice que y su fin será con inundación y hasta el fin de la guerra durarán las devastaciones. Ага, и написано, что когда придет этот вождь, конец его будет как от наводнения, и до конца войны будут опустошения. Va a venir mucha desgracia y destrucción al mundo en los días de este personaje. Когда этот персонаж возникнет, будет великие разрушения и опустошение на земле. ¿Y cómo se lo va a reconocer al anticristo? ¿En qué señal deja Daniel para reconocer con su aparición pública como rey de Israel? Porque es así como se presentará. И какие знамения дает нам Даниэль, или какие опознавательные знаки для того, чтобы мы могли определить этого антихриста? ¿Recuerdan que les dije que se cumplieron 483 años? Но я уже сказал, что исполнились 483 года. Faltan 7 para llegar a 490. Не хватает 7 для того, чтобы было 490. Ok, dice que confirmará un pacto político con Israel. Говорит, что он, этот вождь, подпишет союз, соглашение со многими, с Израилем. Veamos el versículo 27, por favor. Давайте прочитаем стих 27. «И утвердит завет для многих 1/7, и в половине седьмины прекратится жертва и приношение, и на крыле святилища будет мерзость запустения, и окончательная предопределенная погибель постигнет опустошителя». Dice que por otra semana, o sea, por otros 7 años, él ratificará, confirmará un pacto con muchos pueblos. Написано, что как раз вот это его будет опознавательный знак, что в последнее время он утвердит завет со многими народами. ¿Qué tipo de pacto va a hacer él? Какого типа соглашения или союз сделает он? Es un pacto con Israel. Во-первых, это пакт с Израилем. Porque él es el centro de las profecías, el pueblo hebreo. Потому что еврейский народ – это центр пророчества. Y la contraparte es el mundo musulmán. И в противостоянии идет его мусульманский мир. Y las Naciones Unidas. И ООН.
Él va a ofrecer un acuerdo para proteger a Israel durante 7 años. Он подпишет с ними соглашение для того, чтобы защитить якобы израильский народ. Protegerlo de un ataque de sus enemigos musulmanes. Он подпишет завет для того, чтобы Израиль поверил ему, что он заключит завет для того, чтобы его защитить от мусульманских стран. A cambio de que se lo reconozca el pueblo judío a él como el Mesías. То есть взамен того, чтобы израильский народ принял его как мессию своего. Ustedes saben que mi pueblo, el pueblo judío, no cree en Yeshua como Mesías. Вы знаете, что мой народ, Израиль, не верит в Иисуса как мессию. En Juan capítulo 5, dejamos marcado Daniel 9 y vamos a Juan capítulo 5. Давайте посмотрим Иоанн, 5 главу. El Señor hace una declaración contundente. Иисус, Господь, здесь говорит важное заключение. Veamos el versículo 43. Давайте посмотрим 48 стих, 43 стих. Léalo, por favor. Как вы можете веровать? Я пришел во имя Отца моего, и не принимаете меня. А если иной придет во имя свое, его примите. Ustedes no me recibieron a mí como Mesías, ahora recibirán a otro, dice. Он говорит, что вы, когда я Мессия пришел, вы меня не приняли, а кто придет в другое имя, свое имя, вот его вы и примете. Esta profecía pronto se cumplirá. Это пророчество скоро исполнится. Israel será engañado por un falso Salvador. И Израиль будет обманут фальшивым спасителем. Y él engañará fácilmente a los judíos ofreciéndoles algo que está esperando Israel a gritos, que es paz y seguridad. Он им предложит то, что давно израильский народ ожидает: мир и безопасность. Y eso es lo que el anticristo ofrecerá, lo que Israel pide. То, что Израиль просит, как раз вот этой защиты, мира и безопасности, это то, что антихрист как раз и даст ему. Veamos que no solamente el anticristo hará un pacto de paz, sino que ordenará algo que está implícito en el versículo. Давайте посмотрим, что еще помимо мира, что еще даст им фальшивый пророк. Y será la construcción de un templo judío en Jerusalén. И еще то, что очень важно для них, это будет построен храм в Израиле, в Иерусалиме. Si ustedes revisan el versículo 26 por un momento en este Daniel 9, давайте посмотрим Даниэль 9 глава, 26 стих. Dice que un pueblo de un príncipe que ha de venir destruirá la ciudad de Jerusalén y el templo. Detengámonos ahí. Где мы сейчас читали, что принц, вождь, который придет, и конец его будет как от наводнения, он разрушит народ, город и храм. O sea que en el pasado hubo un templo destruido por los romanos. В прошлом уже римлянами был разрушен этот храм израильский, второй храм в Иерусалиме. Esto ocurrió en el año 70 de la era cristiana. И это произошло в 70-м году после Иисуса Христа. Los romanos destruyeron el templo de Jerusalén. Римляне разрушили полностью храм в Израиле, в Иерусалиме. Y entiendan que para mi pueblo, и он понимает, для его народа, потому что он еврей. El templo es el corazón espiritual de la nación. Для них храм – это есть сердце нации. Y estas palabras se cumplieron porque Jesús mismo lo profetizó en Mateo 24. И это случилось, потому что Господь сам как раз проповедовал и говорил об этом от Матфея, 24 глава. Versículos, por favor, lo vamos a leer. Mateo 24, versículos 24 глава от Матфея. 1 y 2. Первый стих. Подойдя, Иисус шел от храма, и приступили ученики его, чтобы показать ему здание храма. Иисус же сказал: «Видите ли все это? Истинно говорю вам, не останется здесь камня на камне, все будет разрушено». Ese templo literalmente no quedó nada. От этого храма реально не осталось ничего. Les voy a dar simplemente un dato histórico importante. Дам вам исторические данные важные. Ese templo internamente estaba cubierto de oro. Этот храм был полностью покрыт золотом. Cuando los romanos atacan el templo, incendian el lugar. Когда римляне атаковали храм,
то начался пожар там, они подожгли его. Y obviamente el oro se derritió. И золото растаяло. Entonces, ¿qué hicieron los romanos? Se llevaron las piedras del templo bañadas en oro. То, что они сделали, что в буквальном смысле разобрали они по камушкам, да, и они были покрыты всего золотом и увезли. Las piedras eran un tesoro. Как великое сокровище. Ahora entiende, Jesús dijo, no quedará piedra sobre piedra porque las piedras se las llevaron. Представьте, как Иисус сказал, говорит, не останется даже камня на камне. И представьте, они забрали даже камни, покрытые золотом. Sí, tremendo lo que pasó con la profecía del Mesías. Какой четкий Иисус, когда сказал в своем пророчестве об этом. Y desde ese momento, en el año 70 de la era cristiana, и с этого момента, в 70-м году христианской нашей эры, los judíos no tienen templo donde adorar al Dios de Israel. И евреи не имеют храма, где они могли бы поклоняться Богу Израилеву. Y si hay algo que añoran los judíos ortodoxos, los judíos religiosos, es poder levantar un templo para ese Dios de Israel y para el Mesías. Ага. И то, что больше всего желают евреи, ортодоксальные евреи, больше всего, чтобы был построен храм, где они могли бы поклоняться Богу Израилева. Millones de judíos rusos y judíos americanos están regalando cantidades de dinero para que ese templo sea hecho. Миллионы евреев, и русские, и американские дают свои деньги для того, чтобы восстановить этот храм. Esta profecía es impresionante porque pronto se levantará un tercer templo en Jerusalén. Это пророчество очень впечатляющее, потому что скоро в Израиле поднимется третий храм. Будет построен. Y le voy a dar un dato. Дам вам одно данное. Se dice que en 90 días el templo se puede levantar. Евреи говорят, что в 90 дней они могут поднять храм. Israel está en la capacidad de hacer eso. В Израиле есть такая возможность, потому что пьесы уже готовы. Vamos a hablar de eso más adelante. Об этом будем говорить немножко впереди. Volvamos a Daniel 9:27. Давайте посмотрим Даниил, 9 глава, 27 стих. Esta profecía es la más complicada de explicar. Это пророчество очень тяжелое для того, чтобы объяснить ее. Porque involucra la historia, el presente, la profecía. Потому что это включает историю настоящего и будущего. Y lo más importante, involucra mucha matemática. И самое главное, здесь очень много цифр математических. No es fácil explicar esto. Нелегко объяснить это. Centrémonos nuevamente, por favor, en el Daniel 9:27 que dice, y por otra semana confirmará el pacto con muchos y a la mitad de la semana hará cesar el sacrificio y la ofrenda. Hasta ahí solamente. Ага, давайте посмотрим стих 27. «И утвердит завет для многих, 1/7, и в половине седьмины прекратится жертва и приношение». Да, Primero habla de un pacto político. Это есть завет для многих, утвердит завет для многих. Y luego habla de algo religioso, sacrificios y ofrendas. И дальше уже идет речь религиозная, для того, чтобы будут какие-то жертвоприношения и будут жертвы для Бога. Entonces el anticristo será un líder político y religioso para Israel. Антихрист будет религиозный лидер для Израиля, не только политический, но и религиозный. Porque él concretizará un acuerdo de paz y seguridad con las naciones vecinas. Потому что он заключит завет или союз со всеми соседними государствами арабскими. Para que el mundo musulmán ataque a Israel. Да, чтобы для того, что потом мусульманский мир будет атаковать Израиль. Al tiempo que también les concede a los judíos que levanten un tercer templo judío en Jerusalén. Да. Сейчас время для того, чтобы израильский народ мог построить себе третий храм. En ese templo se presentarán sacrificios y ofrendas por mitad de semana. В половине недели, то есть 3,5 года, в этом храме будут приноситься жертвы и приношения для Бога Израиля. Si una semana tiene 7 años, la mitad son 3 años y medio. Ага. Если одна неделя имеет, значит, 7, то половина недели 3,5. Ok, o sea que durante 3 años y medio los judíos adorarán al Dios de Israel sacrificando ovejas, vacas, corderos, como en el tiempo de Moisés. То есть нам речь идет о том, что 3,5 года евреи смогут приносить жертвоприношения
как они делали это раньше в Ветхом Завете. Будут там приносить и овечек, и козликов, и коров, как раньше. Pero cuando los 3 años y medio se hayan cumplido, ocurrirá algo muy terrible en la historia del pueblo judío. Но когда пройдут эти 3,5 года, произойдет очень страшное то, что для израильского народа, что никогда не было. Este personaje que en principio se mostrará como un cordero, Этот персонаж, антихрист, который изначально покажется как агнец, un humilde protector de Israel, как смиренный там защитник Израиля, se meterá en ese templo judío a los 3 años y medio y exigirá que se lo adore como Dios. после 3,5 лет войдет в этот храм, сядет на престоле и потребует себе поклонения как Богу. Él no solo se conformará con ser reconocido como Mesías de Israel. Он не только будет довольствоваться тем, что его приняли как Мессия Израиля, Él va a exigir que se lo adore como Dios. он будет требовать, чтобы ему поклонялись как Богу. Esto se conoce como la abominación desoladora. И это, как говорил Даниил, да, что это есть мерзость запустения, как говорил пророк Даниил. Ahora van a entender porque el versículo continúa. Теперь поймете, что там написано в следующем стихе. Después con la muchedumbre de las abominaciones vendrá el desolador. Ese es el nombre que se le da al anticristo. No sé cómo lo llama en ruso. Ага. Написано, и на крыле святилища будет мерзость запустением, и окончательно предопределенная гибель постигнет опустошителя. Lo llama desolador. Опустошитель. ¿Español qué sería? Desolador. Ok, ¿qué es un desolador? Alguien que trae destrucción total, deja desolado todo, lo destruye todo. Да, кто такой опустошитель? Тот, который опустошает полностью все, который не оставляет ничего. ¿Qué es lo que hará? Dice que vendrá el desolador y venga la consumación. ¿Qué es la consumación de la que habla aquí? Написано, и будет закончено предопределение, окончательное предопределение. О чем идет речь? En el Apocalipsis dice que la ira de Dios se consumará cuando se derramen las 7 copas de la ira de Dios. В последней книге Откровения написано, что это будет гнев Божий, который будет излит на эту землю. Pero y dice que lo determinado se derrame sobre el desolador. Поэтому окончательное предопределение придет. Да? Es derramar, es vaciar agua. То есть как Господь как будто как выливает воду, Он разольет гнев свой. Y eso es lo que habla el Apocalipsis cuando habla de las copas, que se derramará la ira de Dios como líquido. Это то, что Господь говорит в последней книге Откровения, да, что Господь чаша гнева, который выльет на землю. Y en el Apocalipsis dice que el desolador, el anticristo, será lanzado vivo al lago que arde con fuego y azufre. И в Библии написано также в Откровении, что антихрист будет брошен в озеро огненное. De hecho, el lago de fuego no es el infierno como muchos creen. Огненное озеро – это не ад, который многие думают, что это ад. El infierno está en las profundidades de la tierra. Ад находится в глубине земли. En cambio, el lago de fuego nadie sabe dónde está. По-другому, что озеро огненное, еще никто не знает, где оно находится. La Biblia menciona el lago de fuego como el lugar definitivo para los rebeldes. В Библии написано, что озеро огненное для тех приготовлено, для бунтовщиков, для тех, которые не слушаются Бога. Pero la Escritura nunca dice en qué lugar está ubicado exactamente. Но Писание нам не утверждает, где находится это озеро огненное. De acuerdo a libros que no están en la Biblia, como el libro de Enoch, por ejemplo. Но если посмотреть книги, которые не находятся в Библии, например, книга Еноха, Enoch dice que está fuera del cielo y de la tierra y que es un lugar inmensamente gigante. Енох написал, что это место, озеро огненное, находится вне земли и вне неба. Огромное место, которое вообще там неподступное. Hoy en día, cuando una persona rebelde a Dios muere, va al infierno, pero no al lago de fuego. В настоящее время, когда грешник и нечестивый умирает, он идет в ад, он не идет в озеро огненное. El lago de fuego será estrenado por el anticristo. Él será el primero en llegar ahí. Озеро огненное будет впервые туда брошен антихрист. Eso lo dice el Apocalipsis. Это написано в Откровении. Eso lo podemos ver al final.
В конце мы посмотрим об этом. Pero centrémonos en este detalle de la profecía. Давайте сконцентрируемся на вот этой детали этого пророчества. Yo no sé cómo lo dice en el idioma ruso, pero en el español dice que este personaje por otra semana confirmará, no dice que hará, confirmará un pacto. Написано, что этот персонаж утвердит завет для многих. Утвердит. No es lo mismo hacer que confirmar. Не одно и то же, чтобы сделать, да, сказать, что утвердить. El anticristo confirmará algo que ya preexiste como documento. Антихрист, он то, что утвердит, то, что уже существует, как документ. Israel ha buscado la paz y la seguridad con sus vecinos durante estos años, desde 1948, que los judíos ahora tenemos nuestro propio país. Уже с 1948 года, после того, как установилось государство Израиля, они ищут мир с соседними странами, особенно вот с этими арабскими странами. De hecho, en estos años hemos firmado la paz como pueblo con Egipto y con Jordania. И в эти годы позволил Господь подписать им союз или соглашение мирное с Египтом и с Иорданией. Hace 26 años atrás se firmó un acuerdo con Jordania de no agresión. 26 лет назад был подписан пакт, да, союз, чтобы о ненападении с Иорданией. Pero las demás naciones árabes no reconocían la existencia de Israel. Но все остальные нации, мусульманские, арабские, они не признавали Израиль. No querían negociar con Israel. Они не хотели делать никаких бизнеса с Израилем. Querían destruirlo. Они, наоборот, хотели разрушить Израиль. Pero hace una semana atrás. Неделю назад, как вы знаете. Disculpe. Hace una semana atrás, Emiratos Árabes Unidos y Bahrein firmaron la paz con Israel. Как вы знаете, что неделю назад Арабские Эмираты и Бахрейн подписали соглашение с Израилем. Esta fue la noticia política mundial más importante de este año. Это была самая важная новость, которая была международной, да, в этом году. De hecho, ya el presidente Donald Trump y el primer ministro Netanyahu en Israel han anunciado que se firmarán acuerdos de paz con 5 países árabes más en los siguientes 30 días. Следующие 30 лет, как провозгласили, говорили Нетаньяху и Дональд Трамп, что следующие и последующие дни еще 5 стран подпишут такой же мирный договор с ними. ¿Qué es lo que está pasando en el mundo político y diplomático que ahora los árabes buscan negociar con Israel, reconocerle la existencia y aliarse a Israel? ¿Qué es lo más sorprendente? Что происходит сейчас? Что арабские страны хотят подписать договор с Израилем, и если раньше они никак не могли признавать этот народ, то теперь они не просто признают его, они хотят вообще мир с ним заключить. Y curiosamente el acuerdo con Emiratos Árabes y con Bahrein se llamó el Acuerdo de Abraham. И очень важно отметить, что когда подписали документ, соглашение с Бахрейном и с Арабскими Эмиратами, это было соглашение Авраама, Авраамовское соглашение. En español el nombre es más concreto, Pacto de Abraham. Ага. На испанском языке звучит, что это есть союз Авраама. ¿Qué es союз? Pacto. ¿Qué es союз? Sí, pacto. Союз, да, союз, соглашение, союз. Es la misma palabra que aparece en Daniel 9, me imagino. Да, это то, что написано, да, он звучит завет. В испанском переводе написано завет, союз. Los hijos de Abraham son Ismael, padre de los árabes, e Isaac, padre de los judíos. В Библии написано, что у Авраама было 2 сына, Исмаил, который есть родоначальник всех арабских и мусульманских стран, и Иаков, который есть Исаак, который был израильский народ, который произошел. Judíos y árabes tenemos un conflicto de 4000 años. Евреи, израильтяне и арабские страны имеют уже 4000 лет конфликт между собой. Yo quiero hacer una aclaración de por qué cuando hablo de Israel hablo en plural, incluyéndome yo. Я хочу объяснить, почему, когда я говорю об Израиле, я говорю во множественном числе, включая самого себя. Yo soy un judío creyente en Jesús, en Yeshua. Я еврей, который верю в Мессию, в Иисуса Христа. Por eso hablo de Israel como mi pueblo. Поэтому я и говорю, что Израиль как мой народ.
Eso quería simplemente hacer la aclaración. Да, я это хотела просто как для того, чтобы было ясно, почему так. Conozco perfectamente la historia de mi pueblo Я очень прекрасно знаю и понимаю историю моего народа. y sé todo lo que hemos sufrido y que no hemos podido vivir en paz con los árabes. И я знаю все, что мы страдали, жили, и знали, что какие были у нас неполадки и какие были непонимания с арабскими странами. Habemos 14 millones de judíos en el mundo, Нас было 14 миллионов евреев в мире, pero son 800 millones de musulmanes, de árabes, но 80 миллионов арабов в мире, regados en muchas naciones de la Liga Árabe. которые они разбросаны по всем странам Арабской лиги. Y tienes 1.300 millones de musulmanes en el mundo. Ага, и 1300 миллионов арабов, мусульман в этом мире. Hay gente que era católica y se volvió musulmana. Есть люди, которые были раньше католиками, а теперь стали мусульманами. Ellos no son árabes, pero son musulmanes. Но они по происхождению не они арабы, но на самом деле они приняли ислам или мусульмане стали. Y odian a Israel. И они ненавидят Израиль. Entonces te das cuenta lo difícil que es para Israel negociar con tanta gente. И теперь мы понимаем, как трудно на самом деле Израилю восстановить какие-то отношения с этими странами. Parece imposible alcanzar un acuerdo de paz con ellos. Кажется, что такое невозможно, чтобы установить мир с арабскими странами Израиля. Pero lo que ha pasado esta semana es un milagro para los judíos. Но то, что происходит на этой неделе, это вообще большое чудо для израильского народа. Y les repito que se van a añadir 5 naciones más. И еще раз могу повторять, что прибавится скоро еще 5 стран, которые подпишут такое же мирное соглашение с Израилем. Y Estados Unidos está sirviendo como el mediador. И американцы, которые служат как посредники между этими странами, Израилем и арабами. El apóstol Pablo dio una señal antes del arrebatamiento de la iglesia que no puede pasar inadvertida. Апостол Павел в своих посланиях дал нам очень четкое понимание, что будет перед тем, как будет восхищение церкви. Veamos, por favor, 1 de Tesalonicenses capítulo 5. Давайте посмотрим 1 Фессалоникийцам 5 глава. Yo nunca me hubiera imaginado transmitir la palabra de Dios al ruso. Я никогда не мог представить, что когда-то могу говорить слово из перевода на русский язык. No sé cómo agradecerle a Dios que me abra la puerta para llegar a ustedes. Ну, и я очень благодарен Богу, что Он открывает такие двери для того, чтобы говорить тоже русским. Considero de que en Rusia la gente necesita conocer más a profundidad las profecías bíblicas. И тоже считаю, что тоже русскоговорящие люди тоже должны знать пророчество Библии и вникать в них. Porque me imagino que al igual en Latinoamérica Я представляю, что так же, как в Латинской Америке, han invadido millones de falsos profetas. очень много есть фальшивых пророков, которые говорят кому что выгодно. Hoy en día está de moda negar el arrebatamiento de la iglesia. Вообще сейчас в моде среди религиозных людей отрекаться и говорить, что не будет вознесения в церкви. Miles de predicadores dicen que Cristo todavía no va a venir. Многие тысячи проповедников по всему миру говорят, что Иисус не придет, что не будет восхищения в церкви. Y otro grupo de locos le pone fecha a la venida de Jesús. И некоторые люди, которые ставят даже даты, которые уходят в другой конец, да, в другую крайность, и ставят как определенные даты для вознесения церкви. Los dos tipos de profetas son unos ciegos. И мы можем считать вот эти две крайности, они как слепые. Y están guiando al pueblo de Dios al desvío. И самое страшное, что они извращают народ пути Господни и обманывают народ Божий. Nadie puede poner fechas al arrebatamiento de la iglesia. Никто не может поставить определенную дату для восхищения церкви. Pero tampoco usted puede decir que Él no va a venir. И тоже не можем сказать, что Господь не придет и не восхитит свою церковь. Enseguida vamos a ver que el apóstol Pablo abordó este problema. Мы сейчас посмотрим, как апостол Павел написал об этом в своих посланиях. Mire, por favor, el versículo 1 de 1 Tesalonicenses 5, solo el 1. Да. Первый стих Фессалоникийцам, 5 глава. «О временах же и сроках нет нужды писать нам, братья». Está hablando de tiempos o épocas. Здесь пророк Павел говорит о сроках и временах. Seguramente a él le habrán preguntado, oye Pablo, ¿qué fecha va a venir Jesús? Dime qué fecha viene para prepararme.
Да, наверняка они спрашивали апостола Павла, ну скажи нам, когда придет Иисус, как мне нужно готовиться? Ну, A христиане. eso le está respondiendo. И вот он об этом говорит как раз. О временах и сроках нет нужды писать вам. Y Pablo mire lo que les va a decir en el verso 2. И смотрите, что он говорит во втором стихе. «Ибо вы достоверно знаете, что день Господний придет, как тать ночью». No les da la fecha, Он не говорит нам дату. solo les da un dato. Он дает нам только одну деталь. El ladrón vendrá sin aviso. То есть, как вор приходит без предупреждения, Mire la comparación que está dando. смотрите, какое идет сравнение, дает Павел El здесь. Señor no es ladrón, Господь не вор, pero dice que vendrá como un ladrón. но написано, что он придет как вор, как тать ночью, как вор ночью. Y que yo sepa, ningún ladrón llama a una casa y pide que amarren primeramente al perro. И насколько мне известно, что ни один вор не звонит и говорит: ой, свяжите мне собачку, чтобы я пришел к вам. Y déjenme la puerta abierta, por favor, que voy a llegar a sacarme todo. Не забудьте открыть мне дверь и оставить ключи. Ese no es ladrón, se llama burro. Это уже не вор, это какой-то вообще осел. Aquí dice el apóstol Pablo que el Señor vendrá sin previo aviso. Здесь апостол Павел говорит, что Иисус Христос придет без предупреждения. De sorpresa. Вот так, сюрпризом. A esa palabra me gusta, sorpresa. A eso sí puedo decir. Pero ¿cuál es el detalle? El verso 3 habla de un acuerdo, como habló Daniel, y de lo que está hablando Estados Unidos también, e Israel. Mire, acuerdo de qué. Vea el verso 3. Смотрите, о чем говорит как раз и апостол Павел, и о чем говорит вот эти соглашения, которые были подписаны на этой неделе. Ибо, когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имеющие в чреве, и не избегнут. Dos palabras, paz y seguridad. Два важных слова: мир и безопасность. Mir, paz. Sí, conozco esa palabra, mir, paz. Para nosotros los judíos es shalom. Для их евреев это шалом. Nosotros saludamos y nos despedimos de las personas diciendo shalom. Мы всегда приветствуем друг друга и прощаемся словом шалом. ¿Qué tan importante es la paz para un judío que Pablo lo coloca como señal profética? Как так важен мир для Израиля, для израильского народа, что даже он здесь говорит, да, Павел, ставит, что мир и безопасность. Shalom es mir con Dios, mir con uno mismo y mir con el prójimo. Шалом, они считают, что это мир с Богом, мир с собой и мир с ближним. No está difícil el ruso. Listo. Habla de paz. Israel no tiene paz. Речь идет о мире. Израиль не имеет мира. Desde 1948 que se creó el Estado moderno de Israel. С 1948 года, со времен, когда было основано государство Израиля, hemos soportado guerras y atentados terroristas de los árabes todo el tiempo. Они все время страдали от всех террористических актов, которые постоянно на них нападали вооруженные, и до сих пор происходят такие столкновения. Con decirles esto, que el 14 de mayo de 1948 fundamos el Estado de Israel e hicimos flamear la bandera. И 14 мая 1948 года они установили израильское государство и поставили флаг Израиля там, на этой земле. Y el 15 de mayo los árabes nos atacaron. И 15 мая уже на следующий день арабские страны и атаковали их. Israel tenía solo un día de vida. Израиль только имел один день жизни. Y nos atacaron. И их атаковали. Lo mismo le pasó a Moisés cuando nació. Nació y al día siguiente lo mandaron a matar. Так же, как произошло с Моисеем, он родился и сразу же послали убивать его. Eso también le pasó al Mesías. El Mesías nació y Herodes lo mandó a matar al día siguiente. Также произошло это в истории, когда Иисус Христос родился, Иродес послал убивать всех младенцев, которые младше 2 лет. Siempre que Dios levanta algo, el diablo lo quiere destruir inmediatamente. Всегда, когда Господь поднимает кого-то важного, сатана хочет его разрушить. Israel nació el 14 de mayo y el diablo lo quiso destruir el 15 de mayo.
14 мая родился государство Израиля, и 15 мая уже враг хотел уничтожить его. Vinieron las guerras contra las naciones árabes y luego los grupos terroristas cometiendo atentados en Israel todo el tiempo, matando con bombas y con todo. Ага. И на самом деле потом все эти арабские и мусульманские страны постоянно атаковали и взрывали всякие бомбы вокруг и делали всякие террористические нападения, постоянно причем. Solo para quien sufre el horror de la guerra y del terrorismo, la paz es un verdadero anhelo, un tesoro. Только для тех людей, на самом деле, которые постоянно живут в страхе, постоянно живут под этим давлением террора, для них слово «мир» — это просто бальзам для них. Мир. Israel anhela la paz. Израиль мечтает о мире. Y no la ha encontrado. И до сих пор он не нашел его. Ha entregado tierra a los árabes. Он отдал свои земли арабам. A cambio de paz. Для того, чтобы иметь мир. Y no tenemos ni tierra ni paz. И теперь не имеет ни земли, ни мира. Pero Israel no se resigna, quiere paz y seguridad con sus vecinos. Но Израиль все равно продолжает продвигать мир своими ближними соседними странами. Les voy a decir algo muy didáctico. Сейчас скажу вам что-то такое поучительное, дидактическое. No hay paz porque no hay seguridad. Нет мира, потому что нет безопасности. Y no hay seguridad porque hay terrorismo. И нет безопасности, потому что есть и существует терроризм. Y hay terrorismo porque hay terroristas. И есть терроризм, потому что существуют террористы. Y hay terroristas porque hay gobiernos que financian el terrorismo. И есть террористы, потому что есть такие государства или правительства, которые финансируют этих террористов. Un ejemplo, el gobierno de Irán. Например, правительство Ирана. O ahora el gobierno de Turquía. Или правительство Турции. Que están involucrados en fomentar el terrorismo contra Israel. Которые сейчас как раз и спонсируют терроризм против Израиля. Es tan grande el odio que le tiene Irán a Israel. Иран имеет такую великую ненависть к Израилю, Que les recuerdo que en los años 90, что даже вспоминая в 90-е годы, un grupo de terroristas iraníes llegados a Sudamérica, a la Argentina más concretamente, группа иранцев, террористов, которые приехали в Латинскую Америку, в частности в Аргентину, cometió el atentado terrorista más grande en la historia de América Latina. совершили такой террористический акт, самый большой в истории Латинской Америки. Le metió una bomba al edificio de la mutualista israelí-argentina. Они поставили самое большое здание, где огромную бомбу, и взорвали там здание, где было все, что связано с Израилем. Y no solo eso, ellos a través del presidente anterior de Irán anunciaron que Israel debe ser borrado del mapa. И еще в Иране сказал президент их прежний, предыдущий, он сказал, что Израиль должен быть стерет с лица земли, что на карте не должно появляться такое государство. En el año 2005, el 26 de octubre, Это, в частности, было в 2005 году, 26 октября. Mahmoud Ahmadinejad Махмуд Ахмадияд, dijo que Israel debe ser borrado del mapa. он в своей речи сказал, что Израиль нужно стереть с лица земли. Y desde ese momento los judíos sentimos una vez más el horror de una amenaza de exterminio. И вот как раз еще больше с этого момента Израиль чувствует такую большую угрозу со стороны Ирана и постоянно живет в таком напряжении, да, ожидая какой-то агрессии с его стороны. Desde los días de la Alemania nazi no habíamos escuchado semejante amenaza. Со времен нацистской Германии, фашистской, они не слышали такой угрозы, как вот со стороны Ирана. 6 millones de judíos fueron asesinados durante el tiempo de la Segunda Guerra Mundial. В Великой Отечественной войне 6 миллионов евреев были замучены. Ahí yo también perdí a mi familia. Там я тоже потерял своих родных. Mi bisabuela y toda su familia fueron llevados a Polonia y asesinados en Auschwitz. Моя прабабушка, они тоже были увезены в Польшу, и там они были в концлагере умершлены, то есть расстреляны.
Y ahora viene el gobierno de Irán, amenaza a Israel y para colmo en todos estos años ha desarrollado un poderío nuclear para utilizarlo contra Israel. И теперь, после того, как стихла вроде как Вторая мировая, сейчас Иран грозится тем, что он может стереть с лица земли Израиль, и вдобавок к тому, что он еще есть, у него ядерный потенциал. Miren, yo les voy a explicar algo como judío que tal vez no lo sepan. Я сейчас вам объясню, как еврей, деталь, которую вы, может быть, не знаете. Los rabinos siempre nos han enseñado que los hechos del pasado se repetirán en el futuro. Раввины всегда, говорят, нас учат, что то, что происходило, обязательно произойдет в будущем. Todo lo que ocurrió en la Biblia en el pasado, por pequeño que fuera, se repite en el futuro. Все, что произошло в Библии в прошлых веках, обязательно будет в будущих веках. Recuerden que en Irán, que antes se llamaba Medo-Persia, Помню, что Иран раньше назывался Медоперсия. se levantó un gobernante iraní llamado Amán. Встал тогда великий правитель, которого звали Аман, En el libro de Esther, в книге Исфирь, y ordenó la muerte de todos los judíos del imperio. и приказал предать смерти всех евреев в той его области. Sin saberlo, este loco Он не знал, этот сумасшедший Аман. había puesto en peligro la vida de la mismísima reina Esther, que era judía. Он даже не подозревал, что поставил под угрозу жизнь самой царицы Исфирь, которая тоже была еврейка. Esta no es la primera vez que los judíos tenemos problemas con un gobierno iraní. То есть это уже не первый раз, когда Израиль имеет проблемы с Ираном. Ahora la historia se repite. Irán quiere acabar con los judíos como Amán, el iraní, quería acabar con los judíos. И также на современной истории мы видим, что Иран хочет закончить, вообще погубить израильский народ, как во времена тогда Исфири, когда Аман хотел тоже погубить Израиль. Ahora les recuerdo que Amán murió ahorcado en su propia horca. И вспомните, что как умер Аман, он умер, когда повешен на собственной виселице. Aparentemente Irán será destruido por su propia bomba. И мы можем предполагать, что Иран будет разрушен своей собственной ядерной бомбой, которую готовят. Yo quiero que ustedes entiendan a la luz de la profecía bíblica por qué la paz entre Emiratos Árabes Unidos más Bahrein con Israel es tan importante. Я все это говорю для того, чтобы вы могли понять, насколько важно вот этот союз мира, завет мира, да, который они подписали, соглашение о мире и безопасности, именно с Арабскими Эмиратами и с Бахрейном. Acá en este pasaje de Primera Tesalonicenses 5:3, vuélvalo a leer, por favor. Вот здесь давайте посмотрим, значит, 1 Фессалоникийцам, 5 глава, 3 стих, versículo 3? Sí, 3. Ага. Que cuando digan paz y seguridad. Да, где надо. Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имеющего в чреве, и не избегут. Nótese que el verbo es decir, y cuando anuncien paz y seguridad. Давайте остановимся на таком глаголе, как написано, когда скажут мир и безопасность. Не когда есть, а когда скажут. No han conseguido, solo lo anuncian. Ага. Только провозгласят, только скажут об этом. Va a venir destrucción. Придет на них разрушительная пагуба. ¿De qué tipo de destrucción se está hablando? О какой пагубе разрушительной речь идет? Y dice que es una destrucción repentina, de un momento a otro. Здесь написано, что внезапно постигнет их пагуба. Eso solamente puede ocurrir con una guerra, pero letal. Это только может быть война, которая будет иметь летальный исход полностью. ¿Será que el apóstol Pablo está diciendo que el arrebatamiento será precedido de una guerra, pero terrible? Возможно, апостол Павел говорит, что перед вознесением будет какая-то война. Y que se tornará en inevitable, porque dice como los dolores a la mujer embarazada y no escaparán. И написано, что оно может настолько неизбежно, когда женщина беременна, ей обязательно нужно родить. Yo pienso que muy probablemente sí. Я лично думаю, что это, наверное, будет именно так. Fíjese, le voy a dar un dato muy interesante. Я сейчас дам вам очень такую важную деталь.
Tengo un amigo que trabaja en la seguridad del Estado de Israel. У меня есть друг, который работает в сфере безопасности Израиля. Y él me hizo un comentario bastante interesante hace 2 días. Он 2 дня назад сделал мне такой интересный комментарий. Que Irán y Turquía están planificando un atentado de grande envergadura para estos días en Bahrein. Что Турция и Иран хотят сделать большой террористический акт в Бахрейне. ¿Por qué están molestos los iraníes con este pacto con Bahrein y con Emiratos Árabes? Почему иранцы, они так озабочены вот этим миром и соглашением, которое подписали Израиль с Арабскими Эмиратами и с Бахрейном? La iglesia tiene que entender esto. Церковь должна понять вот эти детали. Todo lo que pase con Israel le afecta directamente a la iglesia. Все, что происходит с Израилем, нас касается церкви. Israel es el lapicero con el cual Dios escribe la historia. Израиль – это как ручка, которым Господь пишет историю. Miren por qué. Смотрите, почему. Hay que entender primero la mentalidad musulmana. Нужно, во-первых, понять менталитет мусульманский. El Islam nace en el siglo VI de la era cristiana. Ислам рождается в VI веке нашей эры. Con un profeta llamado Mohammed o Mahoma. С пророком, который Мухаммед, как это, или Маома, как говорят. Él nació en la actual Arabia Saudita. Он родился в актуальной Саудовской Аравии, что сейчас. Según él, recibió la revelación de su Dios Alá. Он получил откровение Аллаха, как он говорит. Hay que aclarar que Alá no es el Dios de la Biblia. И нужно понять, что Аллах не есть Бог Библии. Como muchos creen equivocadamente. Как многие могут подумать, да, и считать ошибочно. Alá es el nombre de un Dios muy antiguo que existió antes de Mahoma. Аллах – это имя Бога, которое существовало намного раньше, чем существовал Маома, это Мухаммед. Y que era conocido como el Dios de la Luna. И он был известен как Бог Луны. Les voy a mostrar una fotografía que va a ilustrar el por qué les estoy diciendo esto. Сейчас я вам покажу одну фотографию, которая показывает вот это и это. Permítame encontrarlo, no lo tenía planificado leer esto. Ну, я не очень планировал говорить об этом, но сейчас покажу. ¿Ven ese símbolo? Видите, это знак Луны. Es el emblema de la religión musulmana. Это эмблема мусульманской религии. Es la luna. Луна. Y así es como se lo describía a Alá. Это так вот, как описывали вот этого Бога Аллаха. De acuerdo a investigaciones de los mismos eruditos musulmanes que investigaron el origen de su religión y de su Dios, по откровениям вот этих эрудитов мусульманских, которые сами изучали историю своего Бога, своей религии, este mismo Dios Alá corresponde a Belzebub o Baal. и это же самый Аллах, они изучали, и они выявили, что это тот же самый Бог Баал или Бельзебуб, los cuales son considerados falsos dioses en la Biblia. которые считаются фальшивыми богами в Библии. O sea, decir que Alá es el Dios de la Biblia Говорить, что Аллах – это Бог из Библии, no es un error, это не ошибка, es una barbaridad. это вообще глупость такая. Es terrible. Да, это ужасно. De hecho, los mismos musulmanes dicen que su Dios no es el Dios de los judíos ni el de los cristianos, que es otro Dios. Ellos mismos lo dicen. Даже сами мусульмане говорят, что их Бог – это не один и тот же Бог евреев и Бог христиан. Perdonen que me haya metido esto, pero yo quiero que ustedes entiendan por qué tanta guerra en Medio Oriente. Я сейчас об этом очень много говорю, потому что вы могли понять, почему такая война в Ближнем Востоке. La gente en Occidente piensa que la guerra del Medio Oriente es por tierra, y no es por tierra. Люди западные, они думают, что война там на Ближнем Востоке идет из-за земли, а на самом деле это не из-за земли война. Es una guerra espiritual y religiosa. Это война духовная и религиозная. El mundo ismaelita, los hijos de Ismael, que son los árabes, Мир из Измаила, откуда происходят арабы,
Ocupan millones de kilómetros de tierra. Они занимают миллионы там, километров земли. Entonces el problema no es de tierra, porque tierra tienen. То есть проблема не с землей, потому что если бы они хотели, у них достаточно этой земли. Entonces, ¿cuál es el problema con Israel que no tiene ni 21,000 kilómetros? Тогда какая же проблема с Израилем, который даже имеет самую большую, небольшую часть клочочка земли? Más claro, Israel es una espina clavada en el ojo del mundo árabe. И если точнее сказать, что это как иголка, Израиль как иголка в глазу арабов. Y para ellos están dispuestos a arrancarse no solo la espina, si tienen que arrancarse el ojo para quitarse la espina, lo van a hacer. И у них такая ненависть к Израилю, что они даже не только хотят достать эту иголку там, и щеп, который им мешает, но даже глаз вырвать, чтобы вообще не было никакого напоминания в Израиле. Para los árabes fanáticos, для мусульман фанатов, да, которые такие они, экстремисты. Extremistas musulmanes, correcto, esa es la terminología correcta. Да, экстремисты мусульманские, это правильная терминология. La existencia de Israel en medio de los musulmanes es una abominación contra ellos. Существование Израиля, маленькой страны, среди вот этих всех мусульманских странах, это для них это просто мерзость. Por eso todos estos años han creído tener el deber religioso de exterminar a Israel. Поэтому у них считается даже религиозным долгом, чтобы вообще уничтожить Израиль. Ellos lo consideran un mandamiento divino. Они даже считают, что это как будто бы Божье повеление их. Por eso la palabra yihad se hizo tan famosa en el mundo. Поэтому слово джихад сделалось такой известным во всем мире. ¿Qué es la yihad en pocas palabras? Что такое джихад, если говорить несколькими словами? Es morir matando a otros para salvarme yo y entrar al cielo. Для них это джихад, это убить другого, чтобы жить и войти в небо. Ahora pueden entender el problema para Israel, con qué clase de grupos estamos tratando. Вы представляете, вот теперь на самом деле, как трудно Израилю, да, и почему такие проблемы большие там на Ближнем Востоке. Ahora entienden por qué Israel quiere paz y seguridad. Теперь понимаете, почему Израиль хочет мира и безопасности. Ahora volvamos un momentito a lo que pasó con Mahoma en el siglo VI de la era cristiana. Давайте теперь посмотрим немножко, что произошло с Мухаммедом, который возник в VI веке нашей эры. Ya existía el Antiguo y el Nuevo Testamento. На тот момент существовал и Ветхий, и Новый Завет. Mahoma conocía a los dos. Мухаммед знал и Новый, и Ветхий Завет. Pero sin embargo, él escribe un libro llamado Al-Qur'an, que significa la recitación. Но тем не менее, зная, что эти книги Библии существовали, он пишет другой, который называется Коран. El Corán, sí, en español el Corán, Al-Qur'an, en árabe. Кура это по-арабски, и Коран это, как мы говорим, вот всем известный общий. En él desvirtúa todas las enseñanzas bíblicas al punto de decir que Abraham iba a sacrificar a Ismael, no a Isaac. Он все перевернул в этом Коране, он все перевернул. И настолько все изменил, что даже написал, что когда Авраам должен принести в жертву Исаака, он сказал, что вместо него был Исмаил. Y a partir de ahí una serie de mentiras se convierten en el motor para las guerras. И многие такие вещи, которые он поменял в Библии, да, давая превосходство своему. И поэтому есть такая вот религиозная война у них, которая называется с евреями. Hablar de Mahoma sería muy complicado y no quiero pormenorizar este momento. И на самом деле говорить о Мухаммеде это очень большая тема, и в данный момент очень тяжело, не буду о нем говорить. Solo puedo decir que en nombre de la espada llevó una religión a punta de muerte en todo el Medio Oriente. Только могу сказать, что на самом деле, что вот те, которые во имя его, они принесли большой вред, страх по всему этому. Y si Mahoma fue sanguinario, sus seguidores hoy, fanáticos islámicos radicales, son 1000 veces peor. И если сам Mahoma, который был такой жестокий, да, и кровожадный, то представьте себе, какие являются его последователи. Porque Mahoma conocía una espada de fierro y ahora sus discípulos conocen bombas atómicas.
Если Маома знал на самом деле такой меч, там, чтобы проливать кровь, то теперь его последователи уже познали, да, и уже изобрели атомную бомбу, ядерную бомбу. Y no van a dudar un segundo en utilizarlas contra quien sea. И они не подумают ни одну минуту, да, ни одну секунду для того, чтобы использовать тогда, когда им надо. Estoy tocando simplemente el conflicto en Medio Oriente como señal antes del arrebatamiento, que quede claro, porque hay muchas señales y eso lo haremos en otros programas si Dios quiere. Да. И он говорит, это я трогаю эту тему только для того, чтобы сказать, какие знамения будут перед тем, как будет восхищение церкви. Есть другие, которые мы можем посмотреть в другое время, в другую программу. No se puede entender el actual conflicto en Medio Oriente sin Mahoma. Нельзя понимать проблему, которая находится на Востоке, на Ближнем Востоке, не зная, кто такой Маома. Mahoma murió y cuando él murió pasó algo muy tremendo dentro de su religión. Мухаммед, когда умер, и произошло что-то там страшное такое в его религии. Utilizaré la palabra Mohamed, que creo les es más fácil a ustedes. Мухаммед, да. Ya. Cuando muere Mohamed, se arma una pelea entre su hijo y su yerno, una pelea a muerte. Когда он умирает, возникает огромный конфликт между его сыном и его зятем. Los dos se peleaban por el liderazgo dentro de la religión. Они оба боролись внутри своей религии за то, чтобы быть лидерами. Porque Mahoma no solamente instaura una religión, Мухаммед не только что он поставил свою религию, да, утвердил религию. Él prácticamente creó todo un imperio. Он создал целую империю. Había mucho en juego. Было много чего там защищать, да, или главенствовать над чем. Y la ambición hizo presa de su hijo y de su yerno. И амбиции были большие, так как его сына, как его зятя. Entonces, ¿qué ocurrió? Que se dividieron en dos grupos, los chiitas y los sunitas. И произошло то, что они поделили на две группы свою религию. Шииты и сунниты. Los chiitas son seguidores de Ali, de ahí viene la palabra chií, seguidor de Ali. Шииты – это те, которые последователи Али. Son los más violentos. Те, которые более такие жестокие. Ellos consideran la guerra santa más importante que el ayuno del Ramadán. Они считают, что вот этот джихад, война, да, для них самое важное, что даже месяц, где они постятся, который называется Рамадан. Explico qué es el Ramadán. El Ramadán son 30 días de ayuno al año que todo musulmán rinde en honor a su Dios Alá. Да, и я объясню. Рамадан для мусульман, что это такое? Что 30 дней они постятся для своего Аллаха. Parece tan contradictorio que ahora un musulmán ayune más que un cristiano. Да, теперь даже понятно, да, и как появляется странно, что мусульман постится больше, чем христианин. Hay cristianos en la iglesia que nunca ayunan. Даже есть христиане, которые практически не постятся. Pero como quiera, los musulmanes tienen el ayuno del Ramadán. Но мусульмане, вот остановимся на этом, что они имеют вот этот пост Рамадан. Eso es una ofrenda a su Dios. Это они дают такую жертву своему Богу. Pero los chiitas consideran que mejor ofrenda es matar a otros en nombre de Alá que ayunar. Es más fácil. Да, представь себе, а шииты, они считают, что лучшая жертва убивать неверных, чем даже поститься. Los chiitas son países como Irán. Шииты такие страны, как Иран. Ellos siguen la teología chiita. Они продолжают вот это, да, теологию шиитов. Y del otro lado están los sunitas. И с другой стороны находится вот эта другая группа течения сунниты. La palabra sunita viene de la palabra árabe suná. Слово сунниты исходит от арабского слова суна. Que significa el camino. Означает дорога. El sendero. Дорога, путь. Son los más moderados. Они более-менее такие спокойные. Y felizmente son la mayoría. И, к счастью, их большинство, этих суннитов. Pero quiero dejarles una cosa en claro. Но хочу оставить явным. Cuando se pelearon el hijo y el yerno, когда поспорили вот это сын и зять, se juraron la destrucción el uno contra el otro.
они клялись друг другу, что они убьют друг друга, разрушат. Por eso usted puede enterarse que a veces un musulmán se mete en la mezquita de otro musulmán, explota y mata a otros musulmanes. Поэтому мы слышим иногда в новостях, как же такое, один мусульман залезает в свою, там вот это, в мечеть, где они собираются, и взрывает самого себя и вместе тех, которые находятся там. Porque para los chiitas exterminar a los sunitas es un mandamiento. Потому что для шиитов, для того, чтобы разрушить и уничтожить суннитов, это целое повеление. Si quiere que se lo diga en términos más claros, И хотите, чтобы я сказал вам в таких терминах определенных, con estos fanáticos terroristas nunca habrá paz en el mundo. с этими террористами, с этими фанатами террора никогда не будет мира в этом мире. Porque Mahoma dejó claramente establecido en el Corán Потому что Маома сказал в Коране, que hay que exterminar a los judíos y a los cristianos. сказал, что нужно уничтожить и евреев, и христиан. La pregunta es, si matan a judíos y a cristianos, ¿qué pasará después? Вопрос такой, если убьют и евреев, и христиан, что дальше? Se van a matar entre musulmanes. Что тогда они между собой будут убивать друг друга. Mire qué situación grave en la que está la humanidad. Как страшно находится, в какой ситуации находится мир. Entonces, ¿qué ha pasado? Cuando Emiratos Árabes Unidos, que es un país sunita como Bahrein, firman la paz con Israel, Irán siente el derecho de atacarlos. Вот. И представьте себе, что происходит, когда Израиль подписывает соглашение о мире и безопасности с Арабскими Эмиратами и с Бахрейном, тогда Иран уже видит себя обязанным атаковать их. Los iraníes miran a los sunitas como a prostitutas. И иранцы смотрят вот эти, да, шииты смотрят на суннитов, как будто те они проституируются, да, то есть они как блудницы. Como una ramera que se prostituye con Israel y con la civilización occidental. Они считают, да, что вот эти сунниты, что они поддались западной цивилизации, что они как будто бы там, ну, нечистая женщина такая. Y no solamente es Irán, está Hezbollah, está el Hamas, Al-Qaeda y otros grupos más. Да, там очень много групп террористов, таких как Аль-Каида, Хамас и так далее. Que están dispuestos a desatar una guerra de grandes proporciones en Medio Oriente. Которые готовы развязать войну там на Ближнем, Среднем Востоке там в любой момент. Voy a entrar a concretizar ideas en esta prédica porque si no nos alargamos y no es tampoco el deseo. Да. Хочу я сейчас более конкретно пойти, для того, чтобы не слишком большая была там проповедь. Voy a poner la situación más clara. Сейчас я вам более четко и ясно скажу. La teología chiita Теология шиитов no solamente se basa en el Corán, не только основана на книге Корана, se basa en la Sharia, но еще основывается на шарле, que es la tradición oral musulmana. Что есть устная традиция мусульман. Es lo que los clérigos empezaron a enseñar y a transmitir verbalmente por generaciones. И то, что они вербально, то есть то, что они говорили словесно, передавали устно, из уст в уста, из поколения в поколение. Ahora voy a explicar que según la Sharia, Вот, а теперь я сейчас объясню, что вот по этой традиции, Сария, muy pronto aparecerá en la escena el Mahdi. вот, они считают, что скоро на сцене мировой появится Махди. El Mahdi es el redentor musulmán. Махди, они считают, что это есть искупитель мусульман. Es el salvador de los islámicos. Это спаситель исламских государств. La teología del Mahdi ha sido desarrollada ampliamente entre los chiitas, no entre los sunitas. Ага. Теория вот об этом спасителе Махди, она очень хорошо развита вот как раз у шиитов и не у суннитов. Según lo que ellos enseñan, el Mahdi aparecerá muy pronto junto con Jesucristo. Они сейчас говорят, что Махди, их пророк, появится, освободитель, вместе с Иисусом Христом. Jesucristo regresará a la tierra, dice, junto con el Mahdi. Они говорят, что Иисус Христос вернется вместе с Махди на эту землю. Pero ¿sabe para qué? Но знаете для чего? Para acabar con los judíos y todos los infieles. Для того, чтобы уничтожить всех евреев и всех неверных.
¿Y qué cosa traerá el Mahdi a la tierra? И что принесет Махди на землю? Una terrible guerra Великую войну, que según sus profecías empezará con Irán. которая по их пророчеству начнется с Ирана. De hecho, los presidentes de Irán en los últimos años han hablado mucho del Mahdi en discursos públicos. Даже мы можем услышать в таких дискурсах вот этих президентов Ирана очень много, которые произносят имя вот этого Махди, которого они ждут. Usted tiene que entender que Irán está gobernado no solo por un presidente, sino por un ayatolá. Что страна Иран, государство Иран правит не только своим президентом, но там есть еще такая называемая аятолла. El ayatolá es lo que para el católico significa el Papa romano. Аятолла – это как будто папа римский для всех католиков. O el jefe de la Iglesia Ortodoxa rusa. О, как будто бы наш всея Руси, да, священник. Lo ven como un profeta divino, el que lo que él dice se obedece. Они видят его как пророк, да, от Бога, и то, что он говорит, они беспрекословно исполняют. Más que un líder político, es una autoridad religiosa. Он имеет такой авторитет больше, чем авторитет политика и религиозный. Usted se puede imaginar un país gobernado por un fanático religioso. Вы можете себе представить такая страна, который правит вот такой религиозный фанат? No solo tiene una teología violenta, Не только имеет вот такую жестокую, да, и теологию, sino que se lleva años fabricando armamento nuclear para aplicar su teología. но они еще не только словами угрожают, но они еще и фабрикуют вот эти всякие оружия атомные. La teología chiita dice que Satanás es Estados Unidos. Вот эти шииты говорят, что сатана – это есть Соединенные Штаты Америки. Para ellos Satanás no es el diablo. Для них сатана, как они говорят, шайтан, да, это не дьявол. Es Estados Unidos y eso lo predican. Это Америка, да, они даже об этом говорят сами открыто. Y el pequeño Satanás es Israel. И маленький сатана – это Израиль. Y ellos creen que tienen que destruir a ambos. И они считают, что они должны обязательно разрушить и Америку, и Израиль. Y en los últimos años Irán ha desarrollado un programa nuclear a la vista del mundo entero. И в последнее время перед глазами всеми они развили ядерную программу там в Иране. Ahora Irán ha amenazado con exterminar a todos los países que firmen la paz con Israel. И Иран сделал такое утверждение, заключение, что все, которые подпишут соглашение с Израилем, они их уничтожат. Se da cuenta, ellos quieren acabar con Estados Unidos, con Israel y con todos los musulmanes que no creen en lo que ellos predican. Они хотят прежде всего разрушить Соединенные Штаты, они хотят разрушить Израиль и со всеми мусульманские страны, которые не верят, как верят они. Irán está en la capacidad de devastar el Medio Oriente. Иран имеет такую возможность для того, чтобы там произвести великое там опустошение на Дальнем Востоке, Среднем Востоке. Y si bien los países árabes tienen mucho petróleo y mucho dinero, И мы знаем, что арабские страны имеют очень много денег и очень много нефти. no están preparados para una guerra contra Irán. Ну и вот эти страны, они даже не готовы для того, чтобы вести войну с Ираном. Saben que Irán los va a atacar. Они знают, что Иран хочет их атаковать. Entonces ellos saben que el único que puede destruir a Irán es Israel. Они знают, эти арабские страны, которые, да, что единственный, кто может разрушить Иран, это Израиль. Ahora puede entender por qué los árabes buscan a Israel. Теперь понимаете, почему арабские страны вот эти ищут Израиль, чтобы подписать с ним мир и безопасность? Porque están en peligro de extinción, de exterminio. Потому что над ними висит угроза уничтожения со стороны Ирана. Entonces, lo que estamos viendo es que esta alianza entre Israel y el mundo suní Угу. Теперь мы видим, что вот этот альянс-союз, который между Израилем и суннитскими мусульманскими странами, más que algo económico político, это больше, чем союз экономический или политический. es una estrategia militar para acabar con Irán. Это стратегия военная для того, чтобы разрушить Иран. Ahora Israel puede colocar sus aviones de guerra en Emiratos Árabes Unidos y de ahí a 15 minutos de vuelo puede bombardear Irán tranquilamente.
И теперь, когда они подписали соглашение, значит, с Арабскими Эмиратами, у Израиля есть такая возможность, используя территорию Саудовской Аравии, они могут через 15 минут атаковать Иран, и летать и возвращаться. Y esta es la respuesta de Israel a lo que Irán ha hecho recientemente. И это ответ Израиля на то, что сделал Иран. Lo cierto es de que Irán se metió a Siria. Но то, что реально, что Иран залез в Сирию, это точно. Para estar más cerca de Israel y atacarlo. Для того, чтобы быть рядом с Израилем и в свое время атаковать его. Y como en la época de Nikita Khrushchev, И как во времена Никиты Хрущева, el mundo se ha dividido en dos bloques. мир сейчас разделен на два блока. Израиль, Израиль, los árabes sunitas арабские сунниты y Estados Unidos. и Америка. Y del otro lado tienes a Rusia, Irán, Siria y Turquía. А с другой стороны есть Россия, Иран, Турция и Сирия. ¿Les suena familiar esa alianza? И вам что-то напоминает вот этот союз? ¿Sabían ustedes que el profeta Ezequiel habló de ella? Вы знаете, что пророк Иезекииль говорил об этом? Mis hermanos rusos, ustedes tienen un país con una implicancia profética impresionante. Мои дорогие братья из России, вы знаете, что вы живете в такой стране, которая имеет отражение в Библии. Ага. Verso 5 es: Персы, да, персы, эфиопляне, ливийцы, и с ними со всех щитами в шлемах. mire usted a Persia, es Irán. Да, Персия. Персия — это есть Иран. Kush significan los pueblos del norte del África. Эфиоплянин, Эфиопия это написано. Libia es Fut. Ливия — это Фуд. Ну да, то есть Ливия. Pero aparece en el verso 6 Gomer. Гомер, да. Gomer es una facción de países descendientes de los alemanes. Гомер — это часть, которая есть потомки из Германии. Pero aparece la Beit Togarma, casa de Togarma. Тоже здесь написано дом Фогарма. Фогарма. Esa Togarma hoy es Turquía. Фогарма — это в современном мире есть Турция. Ayer en el discurso ante las Naciones Unidas, el presidente turco dijo a Israel que estaba bañado con sangre. Вчера на заседании ООН президент Турции сказал, что Израиль будет купаться в крови. Dijo que Israel tiene las manos sucias de sangre. И он сказал, что Израиль имеет грязные руки, они все намазаны в крови. Permanentemente Turquía insulta a Israel a través de su presidente. То есть, по большому счету, Турция ведет себя вызывающе по отношению к Израилю, да, обвиняет ее в кровопролитии. Y no solo ellos, sino que varios pueblos más. Lea completo el verso 6 y verá que muchos pueblos más se unirán a esa guerra. И не только это, но давайте прочитаем другие, да, написано, что там не только персы, эфиопляне и так далее, и Гомер со своими отрядами, дом Фугарма от пределов севера со всеми отрядами его, и многие народы с тобою. Да. Sí. Dice que vendrá de las regiones del norte. Да, придут северно, говорит, что... Да, si usted mira un mapa, verá que al norte de Jerusalén está Moscú. От пределов севера, и если смотреть географически, то Москва находится на севере Иерусалима. Yo quiero cerrar esto diciéndoles de que todo indica que esta batalla se dará poco antes del arrebatamiento. Я хочу сказать и предположить, что вот эта война, которая будет, она будет перед вознесением церкви. Это мое мнение. Vuelvo al versículo de Pablo en Tesalonicenses 5:3, que cuando digan paz y seguridad, vendrá destrucción. И возвращаясь к тому, что написал апостол Павел фессалоникийцам, да, он сказал, когда скажут мир и безопасность, то внезапно придет разрушение на них. Entonces, en pocas palabras, estamos viendo que no escaparán. И тогда видим, что действительно, как написано, что и не избегут, как в чреве имеющие. Pero mire lo que Jesús dice en Lucas 21, versículos 35 y 36. Но смотрите, что написано от Луки. Лука 35-36. Porque como un lazo vendrá en español. Ибо как сеть найдет на всех живущих по всему лицу земному. Угу. Verso 36 más.
бодрствуйте, всякое время молитесь, да сподобитесь избежать всех сил будущих бедствий и предстать пред Сына Человеческого. Fíjese que dice que seamos dignos de escapar, huir. И Господь говорит, бодрствуйте, чтобы вы могли сподобиться избежать будущих бедствий, чтобы были достойны избежать. Pablo dice que los que pidan paz y seguridad no escaparán. Павел говорит, что те, которые просят мира и безопасности, вот они не избегут этого. Pero los que oran escaparán. Но те, которые молятся и просят Бога, те могут избежать. ¿Escapar de qué? Избежать чего? От De la кого? destrucción repentina que está a punto de venir al mundo. От опустошения, которое внезапно, пагуба, которая придет на эту землю. Y dice escapar de todas, no dice algunas, dice todas las cosas que vendrán. Избежать от всех сил будущих бедствий. Не от одного, а от всех бедствий, которые грядут на эту землю. ¿Y qué son todas? И что это все бедствия? Sellos, trompetas y copas de la ira del Apocalipsis. Как написано в Библии, что это есть и печати, и трубы, и чаши, которые написано в Откровении. En pocas palabras, escapar de los juicios divinos que vendrán, comenzando con la aparición del anticristo en el primer sello del Apocalipsis. Избежать, это значит избежать гнев Божий, который начнется тогда, когда Антихрист явит себя как Антихрист. ¿Y dónde vamos a escapar? Aquí lo dice, estar en pie delante del Hijo del Hombre. El Hijo del Hombre no está en la tierra, está en el cielo. Ага. И он говорит, как мы можем избежать, и где мы будем? Говорит, предстать пред Сына Человеческого, который будет находиться на небе. Мы предстанем пред Ним. Por eso quiero que veamos Juan capítulo 14, versos 2 ya para cerrar prácticamente el mensaje. Поэтому посмотрим от Иоанна, 14 глава, 2 стих. Написано где? 14, 2 y 3. 2 и 3. «В доме отца моего обителей много, и если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить вам место. А когда пойду и приготовлю вам место, опять приду и возьму вас к себе, чтобы вы были там, где я». Me iré al cielo, preparo lugar y vengo a recogerlos, dice. Иисус сказал, что пойду на небо, подготовлю вам место и вернусь назад, чтобы вас забрать туда, где я. Porque Él quiere que la iglesia esté con Él, a su lado. Господь хочет, чтобы церковь была с Ним рядом. Vea Lucas 17, 24 y lo va a confirmar. Посмотрите от Луки, 17 глава, 10 глава, 17 стих. Lucas 17, Juan 17, 24, perdóneme, yo me confundí. Иоанн, Joan. 10, да, 17 стих. Написано. «Поэтому любит меня Отец, и я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее». Ya, tan rápido fue, cortito. Sí, no Ya. dice... Padre, aquellos que me has dado, quiero que donde yo estoy, ellos estén conmigo. Ага. En el cielo. Где Иисус молился и сказал: «Отец, что я хочу там, где я, чтобы они были, чтобы видели мою славу». Jesús le pidió al Padre, Иисус просил Отца: quiero que mis discípulos estén conmigo en el cielo. «Хочу, чтобы мои ученики были со мной вместе на небе». La pregunta es, Вопрос такой. ¿será que el Padre le responde y le dice que sí o le dice que no? ¿Qué cree usted? Вопрос такой. Отец что скажет своему сыну, да или нет? Откажет ему? Obviamente que le dirá, sí, trae a tus discípulos. Конечно, отец никогда не откажет сыну своему и скажет: «Конечно, приведи сюда ко мне своих учеников». El Padre le dice, todo lo que tengo en mi casa, en mi palacio, es tuyo. Отец скажет и сыну: «Все, что у меня есть здесь в моем дворце и в моем городе, все твое, сын». Tengo un palacio demasiado grande y tengo espacio para todos los tuyos. У меня есть большое место в моем дворце для всех твоих, Иисус. Ve y tráelos. Иди и приведи их. Jesús viene pronto. Иисус скоро придет. Esta primera prédica en ruso ha sido para hacerles entender a ustedes cuán cerca está el arrebatamiento. И это первая проповедь, да, которую хотел я с вами поделиться, чтобы вам показать, насколько близко мы находимся к восхищению церкви.
Muchos predicadores dicen que el arrebatamiento de la iglesia está lejos de ocurrir. Многие проповедники говорят, что вознесение церкви еще далеко, не скоро. Están totalmente equivocados. Но на самом деле это не так, они ошибаются. El arrebatamiento está a un paso de ocurrir. Восхищение церкви близко. Y ustedes tienen que prepararse. От одного шага вы должны готовиться. Lot salió de Sodoma y de Gomorra antes de la destrucción. Лот вышел из Содома и Гоморры перед тем, как началось разрушение его. Así la iglesia saldrá de este mundo antes que la destrucción repentina de la cual habló Pablo ocurra. Так и церковь Господня, да, она уйдет до того, как начнется разрушение и опустошение. Solo quiero cerrar con este dato más. Хочу закончить вот этой деталью. Muchos predicadores dicen que enseñar que el arrebatamiento es antes que ocurra la aparición del anticristo es una doctrina falsa. Многие говорят, что вознесение будет перед тем, как после того, как будет антихрист, да? Y que es una doctrina recién del siglo XVII. И говорят, что это доктрина там 17 века. Que la iglesia nunca en el pasado enseñó arrebatamiento antes de tribulación. Что церковь на самом деле никогда не учила вознесение перед скорбью. Pero yo tengo un dato del año 373 de la era cristiana. Но у меня есть такие данные, которые в каком 300 году, еще нашей эры в раннем христианстве, что они писали. Efraín el sirio escribió estas palabras. Ефраим из Сирии написал эти слова. Porque todos los santos y elegidos del Señor serán reunidos antes que comiencen los juicios divinos. Он сказал, что все святые Божьи, все его ученики будут собраны вместе до того, как начнутся суды Божьи. Antes de la tribulación que está por venir. Перед великой скорбью, которая скоро придет. Y serán llevados ante el Señor para que no vean en ningún momento la tribulación y angustia que vendrá al mundo debido a los pecados. Они будут забраны до того, как придет великая скорбь, и они не увидят вот это разрушение, потому что Господь заберет их. Para que vean, la iglesia siempre esperó que Jesús nos salve antes de la destrucción. Чтобы вы знали, что церковь, настоящая Иисуса Христа, всегда верила, что она не пройдет великую скорбь и будет взята до того, как она начнется. Si el pastor Gerardo dispone, podemos hacer otro programa después para profundizar sobre este tema. Если брат Херардо, пастор Херардо позволит, еще на русском языке мы в следующий раз продолжим эту тему. Y si la pastora Valia me quiere traducir, también se podrá. И если, говорит это, сестра Валя захочет еще переводить, claro que sí. Amén. Hermanos rusos y hermanas rusas, que el Señor les bendiga. Ha sido un honor para mí poderlos servir. Братья из России, вас очень люблю, и для меня была большая честь проповедовать вам и рассказать вам вот эти истины. Ha pasado muy rápida la hora y ha sido muy largo el tiempo. Да, быстро прошло время, и прошел уже час. Pero tienen que entender que la traducción duplica la prédica. Да, но вы должны понять, что когда в переводом, оно дублируется время. Pastora, muchísimas gracias por haberme doblado al ruso. Он говорит, благодарен очень, что мы могли перевести ему эту проповедь, да, поэтому мы тоже служим. Hermano, estamos a tu disposición. Amo mucho a su familia y les agradezco por darme la oportunidad. Muchas gracias, que el Señor les bendiga. Buenas tardes. Gracias. Sí, igualmente, hermano. Поблагодарим, нас очень нас любит. Bye. Amén. Amén. El Ministerio Evangelístico Internacional Kedushá Santidad presenta los libros escritos por el Dr. David Diamond. El acontecer mundial y el fin de los tiempos en la profecía bíblica en Historia del Futuro. Porque para Dios el futuro es historia. Jerusalén y la tierra prometida, el plan de Dios para Israel y el nuevo libro Real Sacerdocio y el glorioso Santuario de Dios, para que usted conozca el verdadero simbolismo y significado espiritual de este tema. Un valioso aporte para el enriquecimiento espiritual y doctrinal del pueblo de Dios.
Las fuentes bíblicas, históricas, talmúdicas, rabínicas y aporte de grandes intérpretes bíblicos y teológicos hacen de esta obra un libro diferente. Adquiéralos a través del correo electrónico contactos@historiadelfuturo@gmail.com. Para mayor información, comuníquese con la hermana Rita Marconi. Teléfono convencional 00-593 231 33 203. Celular 00-593 984 64 24 42.